Как ты думаешь, кто это? Наверное, усач дубовый. Покажи, как он блестит. Какой красивый. Вон у него крылышки. Какой красивый жук. Очень красивый, да. Угу. Ну что, он полетит? Сейчас проверю. Давай, лети. У тебя ж такие крылья красивые есть. Во, расправляй. Расправляет? Ну, не факт, что полетит. Смотрите, какой.